Сегодня свой 60-й день рождения отмечает Николай Иванович Панков, руководитель организации ПМК-6 «Белгородводстрой». С 1 августа 1984 года и по сегодняшний день это предприятие стало для него основным местом трудовой деятельности и смыслом жизни. В марте 1986 года он назначается начальником передвижной механизированной колонны. Именно Николаю Ивановичу принадлежит идея перевода котельной, которая обслуживала микрорайон ПМК-6, на голубое топливо. Организация постепенно развивалась. В 90-е годы началась полномасштабная реализация областной программы по газификации. Предприятие ПМК-6 проложило в селе Малобыково, Ливенко, Никитовка более 30 километров газовых сетей и подключило к голубому топливу более 200 домов. Серьезное обновление предприятия произошло в 2007-2008 годах. Был введен в строй цех по производству железобетонных изделий, позволивших создать 10 новых рабочих мест. В ремонтно-технической мастерской произведена замена крыши, отопление, электропроводки светильников, капитально отремонтирован водопровод и подана горячая вода. Мощность цеха железобетонных изделий 3000 железобетонных изделий и 5000 железобетонных крышек и днич в год. Кроме этого, имеются возможности для изготовления и других железобетонных изделий, необходимых для строительства объектов. Это способствовало снижению себестоимости строительно-монтажных работ при сооружении водопроводных и канализационных сетей более чем на 10%. В 2012 году в замену старевшему был приобретен, а в следующем установлен современный растворобетонный узел производительностью 160 кубических метров в смену, что позволило наполовину увеличить объем выпускаемой продукции. Постоянно ведется обновление и пополнение парка современной техникой и оборудованием. Говоря о Николае Ивановиче Панкове, смело можно назвать его хозяином таким, какой должен быть на русской земле, который прежде всего заботится о людях, а не о личной наживе. В день его юбилея хочется пожелать Николаю Ивановичу здоровья и долголетия, а его предприятию процветания и стабильности.